Продолжим наш третий вариант. Пардон, шатается тут у меня. Сбила немного. Потому как тут потребуется чистка третьего варианта. Свеча у нас там погасла. Я остановила запись. Надо было немного подготовиться, взять карты другие. Так, свеча, значит, у нас программная стоит. Она сразу будет отсекать негатив. Хочу сказать о человеке, который пришел на третий вариант. Это не обязательно там вот, что вы там загадали. Как сказать, ну, я раскладывала карту дня, можно так сказать, что будет. Но тут вышло совсем другое. И не обязательно, что вы там загадали первый, второй, можно просмотреть и этот. Как сказали, чисток много не бывает. В общем, тут пришел человек, у которого есть способности. Я там начала говорить, типа как пророк. Ну, значит, развита горловая чакра. Человек может говорить, и это исполняться. Ну, вот ему все перекрывают. Когда свеча тухнет, гаснет. Это порчи, самосглазы могут быть. Это если человек не развивается, то получается порча как самосглаз. Он это все в себе носит, а свою энергию он не отдает другим людям, так как он должен помогать. В общем, это русская руна обозначает тут два божества. Сворожец и бог Прок. Прок – это начало нового, расцветания. Это когда посадили семечку и ждем урожай. Вот все начинания вот этому человеку прикрывают. Все, что он делает, вроде все, да, получается. А потом бац, и на корню это все просто уходит. Ладно, это я объяснила. Так, значит, сейчас посмотрим, из-за чего это. И потом будем делать чистку. Нам надо выяснить причину. Давайте мы ее... Давайте на вот этих картах посмотрим. Так, это мы убираем. Так, вообще можно... Ну, я сейчас не найду, конечно. Ладно, потом как-нибудь в других чистках. Буду вам показывать, учить вас, как чиститься. Так что смотрите уроки. Так, у нас уже тут свеча очищает. Вот, если вам видно, посмотрите, какие наплывы. Так, кто мешает? Посмотрим. Кто перекрывает? Покажите нам, пожалуйста, кто перекрывает, кто мешает продвижению этому человеку. Это не обязательно женщина, мужчина вы. Душа у нас состоит, можно сказать, из двух частей. У мужчины и женщины. Пола нету. Так, смотрим. Кто мешает? Так, тут показывают недорослей, которые перекрывают и забирают удачу, счастье, деньги. Какие-то незрелые люди. Ну, показывают это. Так. Злобного человечка одного, а другого горячего. Так, скажите точно, кто это?
король кубков. Это, в общем, там он выпадает незрелым, злобным человеком. Ему сейчас самому тяжело, потому что он из треугольника, у кого были отношения с людьми, у которых есть еще кто-то в паре. Вот этот человек вышел. Так. Вот своими действиями, это не обязательно магия. То, что он думает плохо, желает там вам нехорошего всего, это вам перекрывают каналы. Счастье перекрывает. Еще женщина, королева мечей, считает, что по справедливости все, что типа это мужчина ее. И вот две карты вышли. Считает, что по справедливости. Шестерочка тоже вышла. Тоже брать, давать. Ну, что она там надавала? Она обращалась к кому-то. Получается, ну сейчас у нее тоже тяжесть, страхи, но она хотела, чтобы у вас были страхи. Ничего себе. Обращалась она к мужчине. В общем, вот тут ваши два незрелых человека, как бы пара, которые живут вместе. Чтобы не было у вас пути дороги, в общем, сажает вас в иллюзии, что вы вроде думаете, что все нормально, а вы в иллюзиях. Ну-ка, что тут? И это продолжается уже давно. Так, ладно. Это мы посмотрели. Значит, два человека. Незрелый, любящий король и женщина. Так, что делали? Потому что нам надо это убирать будет. Давайте посмотрим. Энергии просто так мы не отпускаем, которые смотрим. В принципе, мы там посмотрели, забирали у вас счастье. И деньги, счастье. Когда даже человек говорит плохие слова, ну, нелестно отзывается о другом, это тоже перекрывает ему каналы энергетические. Когда перекрыт канал к здоровью, то из-за этого нет и денег, ну и всего подобного. Ни счастья, ни денег. Все каналы перекрываются. Ну что, поехали, смотрим. Чтобы вы все время были на выборе, не знали, куда идти. Две карты сразу. Счастье и деньги, сказала. Счастье и деньги. Страхи те же самые. Вот то, что те карты показали, и тут показывают. Сажали вас в страхе, чтобы вами можно было манипулировать. Кандалы сажали, чтобы вы никуда не действовали. Там тоже карта была стагнации. Вот сейчас вот это мы все будем убирать. Так, что у нас? Эрос, чтобы вас мужчина не желал. А, кстати, да, он отвалилась у нас уже. Чистимся. В общем, получается, если перекрыто у вас, то идет эта энергия к ним. Это крадники. Вот крадник у нас отвалился уже. Ну, там не один, кстати. Ой, видно? Вот он у нас валяется. Крадничек. Здоровый какой. Тут ваши слезы. И тут, кстати, я могу сказать, как кукла Вуда. Как будто делали на вас куклу. Ну, там получается, в принципе, марионетка, чтобы вами руководить. Так, ладно, все это отсекаем. Все это отсекаем. Отправляем на высший суд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Чтобы вас мужчина не хотел. Да. И вводили вас в состояние, когда вы ничего не понимаете, что происходит.
Ну, это и есть, в принципе, стагнация. Что вы не двигаетесь никуда, ничего не хотите. Но вас очищает род. Вот именно род очищает вас от оморочек. Чистимся свечами. Вот сейчас вот мы чистимся свечами. Помогает вам род в этом. Вам закрывали дороги. Значит, будем открывать дороги. Когда энергии нет, это все, закрытие всего. Женщина поступила, короче, она заключила сделку с дьяволом, с нижним миром. Это делала на лунные циклы. Скорее всего, обращалась в лунные циклы. Чтобы сами себя разрушали.